До слова запрошується президент Всеукраїнської громадської організації інвалідів Союз Чорнобиль України Андрій Юрій Борисович. Підготуватися заступнику генерального прокурора Білоусу Віталію Владиславовичу. Будь ласка, говоріть, виступайте. Так, мародеры, вам это не поможет. Уважаемые участники слушаний, в 2008 году председатель Верховной Рады Яценюк обещал, что будет заслушан отчет по итогам парламентских слушаний, но забыл об этих обещаниях. Надеюсь, что эти обещания Яценюка будут выполнены нынешней Рады. Второе. По визгливому крику народного депутата Павловского. В 2008 году Батьковщина и правительство Тимошенко отменяло бюджетом Украины все социальные выплаты и выполнение судебных решений. Поэтому нечего на зеркало пенять, коли рожа крива. И последнее. Вот эта публика, шкурники, привыли, привыкли жить за счет остальных чернобыльцев. Да покричите, дрянь! Шановные участники парламентских слухов. Я би вас просив дотримуватись дисципліни. Ми, раз, ми зараз з вами знаходимося не на мітингу. Давайте з повагою відноситись до будь-кого хто виступає. Шановні учасники парламентських слухань, продовжуємо наше засідання.